Поэтому надо готовиться. Потому что если я ничего не буду уметь толку от меня. Пушечное мясо. Я там с одним просто общался с человеком, который воевал вот то, он говорит, готовься сильно, говорит, потому что говорит, такие, которые слабаки, говорит, они сразу дохнут. Блин. Поэтому я не хочу умереть. Буду готовиться. Как-то так. я бывший студент, закончил учебу, и меня призывают в армию идти. Но так как в армию не очень хочется, потому что условия там неблагоприятные, я решил пойти в батальон АЗОВ. Там ты брат для всех. Если ты идешь в АЗОВ, тебя принимают как брата. Тебе нормально относятся, тебе помогают, тебя не бросят в любой ситуации. Если тяжело, тебе помогут. Когда живешь почти за 100 километров от зоны АТО, нужно готовиться, потому что это может прийти сюда. Если человек не будет готов взять в руки оружие, это никто не спасет, никто не поможет. Так что нужно брать, готовиться. Надо разделять людей вот на таких комнатных патриотов, и на людей, которые готовы встать вот на защиту. Четкий вопрос, когда человек отписывает, например, там, заполняет анкету по поводу прохождения подготовки, четкий вопрос, готов ли он в дальнейшем, то есть он будет здесь один день, но готов он потом в дальнейшем откликнуться, когда ему позвонят и встать в наши ряды, даже если, грубо говоря, он за эти два дня ничего не получил, ничего не сделал, ничего не усвоил, он готов ли встать потом с нами в один ряд и давать отпор врагу. Но в принципе люди здесь заряжены на самые крайние методы ведения борьбы. То есть вплоть до того, чтобы остаться на оккупированной территории и вести партизанскую вот эту подрывную деятельность на территории врага. Я вообще давно хотел э, где-нибудь готовиться уже, потому что происходят такие вещи. Люди, если думают, что их это не коснется, то они очень сильно ошибаются. Потому что, ну, если бы я, как я вот все время говорю, зачем ты там то делаешь, зачем ты то, зачем ты то там купил, туда поехал, тем денег дал. Я все время говорю э, за тем, что если бы я не хотел развиваться, я бы не пошел учиться, я бы не начал работать, я бы просто сидел и ну как-нибудь будет. Вот то же самое сейчас происходит и с войной. Люди просто не понимают, что когда оно коснется, и ты не знаешь, что с этим делать. Поэтому лучше воевать, чем ждать, чем на голову упала мина. Поэтому вот так вот, наверное. Человека просто готовят к тому, что, что он там увидит. То есть это стрельба, это взрывы, это помощь своим товарищам, это медицинская помощь, если нужно кому-то будет помочь. То есть, ну, везде, везде одинаковая подготовка. Конечно, там уже на месте, когда будет уже боевые действия, да, там все сложнее. То есть там уже реальная жизнь, и ты поймешь, что стреляют по-настоящему в тебя, а не в воздух. Здесь вы работаете при учете того, что все вокруг враги. То есть сразу учитывается тот момент, что могут накрыть вас с любой стороны. Нет такого, что у вас там у вас прикрыта уже спина, у вас там вокруг вас 150 человек, которые оцепляют это здание, вы в него уходите. Нет. Когда ты понимаешь, что вот-вот оно у тебя уже под боком, тогда оно и приходит. То есть... Надо будет. Будем оружия. Если придут, значит Я их жду здесь. И будем встречать их в лоб. Заканчиваю университет, у нас на выпуск, ну июнь-июль где-то так. Вот. Там отпуск небольшая неделька буквально и все, я поеду. Ну а там куда закинуть Вот и я не хочу стать порабощенным ну, биоматериалом, который будут гнать куда угодно. Я хочу мыслить и развиваться. Главное сейчас победить общего врага. Этот враг, кстати, нам нужен. Если не будет раздражителя, не будет противодействия. Если бы не было этого врага, мы бы сами себя опять бы сожрали. Ну, опять бы получилось еще хуже. после победы будем строить свое общество. А там уже время нас осудит, покажет. Все, мне пора.